Всем привет! Ну вот еще немного поделюсь, как я дальше продолжаю делать камин. Кирпич у нас 6,5. Вот. Здесь я нарисовал 7. Ну и уже видели, поставил. И вот у меня шов 5 миллиметров. Ну и все, выставляем углы. Они маленько схватываются. И все, и погнали закладывать все. Вот сейчас покажу вам геометрия витебского кирпича. Вот здесь ровно. Тут видали какой зазор. Вот здесь выравниваем. Тут появляется зазор. Но это еще нормально. Есть вообще прям, сильно уходит. Геометрия у него так себе в этом витебском кирпиче. Поэтому, когда уже вот кладку делаешь, вот уровень беру, ставлю, и уже это начинаешь делать, подравнивать, чтобы было ровно. Потому что порой здесь поставишь ровно, здесь уйдет за вот этой геометрией. Здесь делаешь ровно, тут уйдет. Но уже играешь, делаешь, чтобы когда смотришь, было, не бросалось в глаза это косяки эти. Чтоб совсем там не закривить, чтобы было ровно. Когда человек смотрит, я думаю, понятно объяснил. Сегодня холодно. Пушку газовую врубили. Уже тепло здесь. Почему я делаю вот это на шамотном кирпиче, а не на витебском? Потому что он более гладкий везде, ровненький. Он намного ровнее витебского кирпича. Тоже есть погрешности, такие незначительные. И вот это, вот здесь нету выступов, все гладненько, ровненько его. Поэтому я с него делаю сюда мерку. И вот когда кладку делаете, угловые положили, мерите каждый ряд. 113,5, как было у нас. 127. И каждый ряд уровнем, то, что мы представляем, это да. Но если будете каждый ряд мерить, потому что я уже говорил, геометрия у витебского кирпича не очень хорошая. Поэтому я говорю, уровнем. У меня было такое, когда я начинал печи делать, идешь, вверху, бах, разошелся. Когда
когда я начал каждый ряд мерить, промерять, у меня пропала эта проблема. Поэтому это мое такое мнение, как бы. И да, и это я еще давно увидел тоже у одного печника. Хороший печник. И он тоже. Он меряет каждый ряд. Положил уровень уровнем и меряет. И все отлично. Померить не тяжело. Рулетка вот она. Взял, померил. Вот и все. Ряд готов. Когда разметку сделал, выставил. Потом тут уже лепи и лепи. Кирпичик на кирпичик. И погнал. Говорил, там паску не будем снимать. Не, решили делать с паской. Хоть там дровник видно не будет, но пусть будет красиво. Мы делали такую печку, только делали. Также дровник делал я. И паску снимали там. То здесь тоже решили сделать. Пусть дрова красотой любуются. Когда вот, здесь еще дымовые газы ходить не будут. Но я делаю везде, как делаю печки. Вот раствора ложу больше. Ложу его больше, чтобы он вылазил со всех щелей потом. Когда я буду... Раствор у меня маленько густоватый, здесь нету воды. Такой густоватый, его надо чуть пожиже сделать. И прибиваю. Вот видите, как вылазит. То есть, чтобы там не было ни воздуха, ни пустот, ничего. И все должно заполняться раствором. Я слышал от людей, что печку сделали, она со всех щелей дым идет. Не знаю, как делали, у меня такого не было, чтобы со всех щелей шел дым. Потому что все забито, там пустот нету. Я печки так делаю, и здесь также уже. Хотя я говорю, здесь дымовые газы ходить не будут. Делаю везде одинаково. Так надежно, так считаю верным. Хотя и по книгам также идет, что должен раствор вылазить со всех щелей. Когда там не должно быть пустот. Все, Гоша, мне... Вот так вот мы сегодня его и закончили. И всем пока, всем добра, всем любви. Вон Муська наша лежит. Муська, улыбаемся. Муся. Все. Пока. Вернее, сам камин не закончили, а закончили рабочий день наш.